Ну что, всем привет, друзья! Всем добрый день! Приветствуем всех любителей острых перцев! Мы обещали вернуться, вот и вернулись. Долго не Опять было. Же, да, в паре. Продолжаем. В паре. Ну, ты, как всегда, занялся читерством. Да? Да. Но это же не соревновательно как-то. Опять мы в паре. Все будет тип-топчик. Сегодня будет очень много. Сегодня у нас все красивое оранжевое. Оранжево-желтое. Скажем так, красных не очень хотелось. Так, что у нас сегодня есть? У нас сегодня есть э, lemon drop. Lemon drop. Падыша лимон дроп. Лемон дроп. Падающий лимон. 40-60 тысяч или капелька. Ну, дроп, да. да. Падающая да. капелька лимона. У нас сказать, есть AG Или в простонародье AG персиковый Персиковый. персиковый. А сегодня по фруктам будем, значит. Сколько у нас на джиме его 30 тысяч. 30 тысяч, хорошо. Сегодня То есть 3, с легких 30, начинаем. 30, 30 потом у нас пойдет э, Шервус с карбонера. По одному или по половинке посмотрим. 200. Сколько? 200. 200. 200. По он, он, большой по половинке, если у нас а, так он много, нет, по он, легкий. Только, а что, что он легкий, его много, легкий, от этого ничего не меняется. И White э, Hood Призрачный. Давай, худ, шуш, ху, ху. Когда на начинается, мне сразу начинает это стремать чего -то. Нет, вход. Вход, это при, худ. призрачный. Призрачный. При, призрачный перец белый. 200-250. Ну, то есть мы Призраки во... меня не пухают, а не сторожат, Мы вообще. не, мы не залезем как бы в область, там, где работ... играет хабане, Хабанера у нас. То есть две, до 200. Он. До 300. До... Тут, до... Тут все до 300. Нет, до 300 все это, это плохо. <laughs> Давайте, тогда начнем. Начнем, Начнем прямо с... с, целого? Э, да. Целое да? да, Ну, целое так целое. Лемонтов, не, мотор, не а можно разрезать. Не, я не, а там косточки есть, да? Есть. Ну, есть семена. Не, просто не, надо... Не, вытащите мне семена, я не хочу. Семена. Это плаценту или как она там это называется? Спасибо. Это пошел на да? вы. Пацента или, или как она называется? А, Пацентр. плаценту плаценту оставляйте косточки нахрен. Косточки можно посадить. Косточки я посажу. Тем более, он вкусный. Сейчас попробую. Если вкусный. Вот не вот. тот, где э, полосатый, помните, стрипи этот как-то там. Шугараж. Да, вот страйп, я хочу да, да, вырастить. Да, хочу. Да, да, там там кусты очень высокие. Да, я его я... куплю большой, большой. Кусты высокие. Ну отлично, блин, что будет? у меня дома, блин, 2,80, как у всех, через сколько там, 290 хрен его знает. Посажу вырастет до потолка, будет много этой штуки. Ладно. Ну что? Ну твое читерство, конечно, меня опять смущает. Какое? Я, я вот без молока, без... Я молока еще даже не налил. Смотрите, здесь что, Капельки воды даже нету еще. Ага, а кому это вот это два мороженого? А? Мне одному? Ну давайте, ура. Чуть-чуть. Давайте, друзья. Симпатично. Он вкусный. Острый. Да. Но он быстро пройдет. Да? Ну, обычно как? Обычно как вот дегустируется? Съели перчик по одному. И пять минут никто ничего не трогает. Ни молоко, ни мороженое, ни мама не кричит. Просто он острый. Но мы же ж не не, я запью, чтобы почувствовать следующее. Не. Это не читер. Кстати, кстати лимондул. И следующий, который будет продать от Джимми Лакотон, это перуанские перцы. Перуанские перцы, которые выращиваются в Перу и как бы их там родина. А уже шервус карбонера и белое, белый призрачный перец, это США. выведенные в США. Наверное, где-нибудь в Калифорнии. Ну такой. Ну, обычный такой, ну. Я такой пересъем просто вечером. Не, ну вечером и с чем едите? Нет, нет. Просто. А зачем с собой так издеваться? Просто он вкусный. Он острый. Ну может уже, уже у меня порох, может уже э, сместился в другую сторону. Скажите, что он не острый. Еще? Нет. Ага. Это у нас лимон. лимон дроп. Ага. Да, семена, кстати, вызревшие надо будет садить, потому что я покупал... Э, Лимандропа, по-моему, всего 5 семян, и у меня уже их штук 100 за один год. Он острый. Ну, попечу. Я попил уже. Я половину есть не буду. Есть... я же долго уже не ел. Он держит еще. Вас не держит, что ли? Ну, чуть-чуть есть. Да, да не чуть-чуть, а нормально. Есть, есть что-то. Ну держит. Ну хорошо. Хорошо. Не готов ты ну, половину, не, да? Не, половину не готов. Дмитрий. Нет, Вы не расстраиваете. Ну подождите, у меня был перерыв. Надо же войти Вы, в эту во Во время перерыва надо проводить регулярно. А нельзя было, нельзя. И сейчас, наверное, не знаю, или можно, но не важно. Не важно. Весь вот... Жили в охоту. Сколько здесь? 60 максимум тоже. А там было? 40 максимум. Ну, в принципе, должен быть такой же, да? Да. Но... Сопли уже пошли хорошо. Оба. Оба они у нас идут в фрукты. Надо на другую сторону жевать теперь. Давайте. Запах. обычный. Нет, я подруг был вкуснее, кстати. Чем от Жими Локота. Этот не острый. Ну, до 30. При... До 60. Нет, нет, 30. Я уже подсмотрел. Это до 30. -ти. А тот был? Тот может быть до 60. -ти. Тот острее был, этот не острый. Ну, значит, правильно все записал? Да. Это вообще не острый. Видишь, доедаешь? Не, не хочу, просто хочу следующий пробовать. Ну, я доеду, но не хочу. Он mm -hmm. не острый, реально. От того я начал молоко пить, от этого нет. Так, с карбонера. По целенькому? Нет. Половинку. Половинку от, да. от, маленького, например. Да. Половинку от маленького. Хорошо. Даже четвертинку. Мы четыре перца пробуем. Давайте не сильно будем это. Отдадите потом, знаете, кому половинки те. У нас четыре все-таки. Еще ж последний сильный. Давайте половинку половинки. Чтобы не сильно вот это. Надо же как-то в, в это. Войти во вкус. Войти него! Не в него, а с ним куда-то. Ну да, у нас еще по ходу сезона будут интересные приключения. Несколько каролин разных. Вот, вот тогда будет. У нас еще... У нас есть еще скорпионы, у нас еще скотч банеты разные есть. Не, все, уже отпустило вообще, нормально. Пойдет. Вот какие дегустации мне нравятся, это хорошо. Ну, они, да, наверное, для большинства людей не ведут экстремального угрожения с перцами, поэтому для них, наверное, это будет интересно, учитывая, что перцы сами по себе красивые. И вкусные. Вкусные достаточно дают много плодов и не очень сложные выращивания. Не нужны какие-то... Так, здесь у нас сколько? Давайте. До 200. До 200. 200 мы ели, я начинал лезть на стены, да, там типа того, что такое было. Да. Да? Да. Ну, запах, обрати внимание. Ого! О -о -о. острый замок, сука. Ну это не смерть, это просто. Ну что не сделаешь? Ради славы, популярности. Этого всего. астрономических приключений. Да. Ура! Ура! -ва. Добрый вечер! Мы перезвоним вам позже, потому что мы видим 200 тысяч. Который на 200 тысяч ни хера не похожи. Давай подождем. Ну нет. Ну ждем. Ну нет. Ну вообще нет. Так что гастрономического оргазма нет. сегодня не будет. Давай подождем минуты две. Ну обычно так делают. Ну нет, он сразу течет и 200. В городе чуть опустилось, но так. То есть, может, забили предыдущие? не может быть такого света, оно было бы острее, было бы гайки, и вафли, и все остальное вместе взято. То есть... здесь э... Здесь 1050. Короче, здесь меньше, чем в первом. <свист> вот реально, меньше, чем в первом. Тогда еще раз повторим с других кустов, потому что их три. Может, может, может быть. Это может быть, это связано... Ты же видел, э, у меня на шорте и потом я дегустировал да. с одного куста оранжевые и красные перцы. И по остроте отличаются ваши вот, Жаль, что этот не острый совсем. Запиваю просто, чтобы прополоскать рот. Чтобы попробовать следующий перец. Призрачный. И здесь сколько? Тоже до 200? 200. Ну, тут это даже может быть 250. Может. Может мог быть. быть. Да. быть. мог бы быть. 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 Быть или не быть. Да. в чем вопрос. 200. 200, короче, да? Я пошутил бы жестко, но не буду. По половинке-половинке. Ну, вот это. Да, да, да. Без косточек. Так. Я люблю это, в эту пророку есть без косточек. Ну все равно тепло. Тепло уже от них на самом деле. Не, тепло согласен. Но нету такого, как, как было обычно, вот это, шоу, капец полный. Не, ну есть у меня уже голова начинает. С пятниты? Так, профи. так. Нет, мы не на. А ты говоришь, не тренировался. Наверное, где-то был на закрытой тренировка. Закрытая дегустация пенсия. Сегодня вечером, но только сейчас. Так, косточки, Приходите. Косточки расставляем на размножение, пациенты на месте. Пациента на месте и здесь 200 тысяч. Так. Друзья, давайте. Съел на правую челюсть, теперь на правую сторону челюсть, теперь на левую сторону челюсть. И как что вы скажете, да? Это самый вкусный. Вкусный, но ну, не острый. Я вижу, у вас слезы уже пошли. Не острый, значит, да? <presses> не острый, да? Ох ты ж, бля. Это не острый, да? Еее! Да. Ой, горло пошло. Да, это самый острый оказался. Эти, кстати, призрачные перцы, я читал, ну, там есть разные, есть более острые. В, Индии вы, за... Ух ты. горло, да, высаживают, чтобы там слоники не приходили на плантацию, ничего не ели. Слоники начинают кушать перцы, пугаются. Потому что они носом же едят. Блин. Да. А тут есть лестки. Да, Да, рабочая, рабочая. Ух ты ж, бля. Я подозревал, что он самый острый. Да, да. да не, ну ты миллион ел, а тут 200 тысяч. Я давно не ел 200 тысяч. чем он именно как-то зад языка и горло. Горло печет очень сильно. Прям очень. Жужжу губами не взяли, да? Ну, было бы два вареника, но ничего страшного. <смех> <смех> Хочется сделать какое-то в целом Хочется сосульку в рот, бля. Может быть, он и больше даже, чем 200. Он есть больше. Я серьезно, ему срочно. Да, я думаю, что это уровень хорошего хабанера. А вот и нос Он хабанера и рот. Этот гад печет... Все, горло, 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 да. меня вот здесь прям, прям колет так. Ну, вроде чуть-чуть отпускает уже. Да пока холод. Может пока холодно. Согласен. Ну легче. Легче что ли. Что можно сказать? Лемон а дроп. Отжими лакотом. Не острые. Не острые. Это такой средний уровень вкусные. Вариант салатов великолепно. <coughs> Соус Леха муха. Угу. Он что-то с языком делает теперь. Да. Да, <laughs> <Я> бы... <laughs> <сердцем> протер. <протернуться>. Да. <laughs> Шервус Карбонера разочаровал. Ожидали 200. больше. большего от него. <laughs> Он явно <являлся> меньше <laughs> 200. Ешьте, есть мороженое. Я еще молочка. А вот пусть вот желудки, конечно, удивило. Ну, удивило Не пропускай. Да, такой вариант для посидеть с друзьями да. и поржать друг на другом. Вот и все, друзья, на сегодня. Нужно да, возвращаться. Да, да к реальной жизни, заниматься делами. Спасибо Но мы всем. скоро. Спасибо всем. Peace.